Здравствуйте, дорогие друзья! Давайте продолжим прохождение игрушки стационеры. Мы закончили. Ладно, сейчас давайте жмем на т. Снимаем с паузы и продолжим. На чем мы остановились? Мы остановились на кислородной станции. Построили второй этаж. Если вы помните, кто не смотрел, как бы объясняю, что я забыл сказать, зачем я во время шторма поставил здесь вот этот блок. Поставил его здесь, потому что здесь будет стоять ветрогенератор. Ну, потом поставлю еще два, наверное. Чтобы во время бури эти ветрогенераторы давали нам тоже энергию. Но они нужны, когда уже будет большая батарея. Видите, у нас батарейки полные, как бы пока справляются наши панельки. Эффективность 92%. Видите, что я и говорил. То есть обычная, ну как обычная, усиленная панель, обычная, она достигает эффективности 90%. Здесь 0, потому что солнце уже с той стороны. На первое время как бы минимальные слитки поставить себе здесь. Такие панельки как бы достаточно. Ту я верхнюю потом разберу и поставлю уже панели, которые будут следовать. Ну, автоматизация панели. Я тоже это все покажу. Давайте перейдем к тому, что пообещал. В первую очередь хочу сделать здесь. Тентерин. 23 провода. Почему я заглянул туда? Потому что мне надо будет вывести туда питание. Питание через шкаф провести не могу. Через здесь. Что здесь? 20. Ну давайте. Опять же, видите, бегаю туда-сюда. Смотрите, идея какая. То есть мне сюда надо будет, по идее, вывести тоже длинный кабель, чтобы запитать кислородную станцию. Но так как здесь будет минимально, тут будет стоять фильтр воздушный и измельчитель льда, и 2 или 3 регулятора давления. То есть здесь особо питания много не надо. Единственный вопрос, откуда его вывести. Получается, мне мешает этот баллон. Давайте его переставим. Немного. А нет. Вот так. Будет достаточно. Так. Берем его. Устанавливаем. На Q отпускаем и ставим. Так. И здесь тогда выводим. Да. Вводим провода. Берем кусачки, потому что, ну, опять же, вы знаете, без кусачек вы не приконнектитесь к линии. Поэтому берем кусачки. Вот таким вот образом ставлю там отдельно трансформатор маленький. Язык не поменял. Так, трансформатор. Так, делаем трансформатор. Ну и давайте сразу кабелей наделаем. Ну давайте 14 штук хотя бы сделаем. Так, для чего трансформатор? Ставим его. Провод здесь пойдет. Реактивный ранец включен. Реактивный ранец включен. Давайте, наверное.
Хочу, чтобы его было видно и чтобы можно было... Давайте вот так его поставим. К нему подобраться и включить, выключить. В общем, идея в чем? Смотрите. Пускаем его провод. Подводим к трансформатору. Законнектили. И с этой стороны уже выпускаем его. Нам нужно и по полу выпустить. Ну, сейчас в процессе все покажу. Так, все-таки проводов, наверное, сделаем побольше. Где у нас медь? Так, что у нас с батарейкой? Батареечку поменять. Что нам нужно для кислородной станции? Опять же повторюсь, измельчитель льда. Тридцаточка. Так, измеритель есть. В карман. Теперь. Я не прокачал еще гидравлический сгибатель труб. Это есть. Хорошо. Штука нам нужна. Крупное оборудование. И давайте улучшим гидравлический сгибатель и автолад. Так, пишем улучшение. Улучшение. Так. Автолад. Гидравлического сгибателя труб. Ставим на производство. Нажимаем кнопочку, ждем. Так, это тоже нам нужно. Теперь нам нужно датчик давления 2 штуки. Не датчик, а давление пишем. Да. Много разных модификаций. Клапан продувки, регулятор давления, после себя клапан продувки. Хорошо, с этим будем тоже разбираться. Так, что по трубам у нас? По трубам у нас 3 штуки. Ну, давайте труб немного закажем. Опять же, трубы есть в игре 2 видов. Обычная труба. И изолированная труба. Для чего нужна изолированная труба? Это если у вас, допустим, она проходит по улице, температура ночью на Марсе, видите, минус 46. Если вам нужно там какой-то теплый газ, или чтобы он был холодный и не охлаждался, или не нагревался, ставите изолированную трубу. В будущем я это тоже продемонстрирую. Я пока делаю простыми трубами. Здесь особо и температуры не будет, и давление. Как бы так. Есть. Прокачиваем гидравлический сгибатель труб. И теперь поставим
Улучшение автолата. Так, сталь и электрум. Сталь, электрум. Так, сталь есть. 50, да. Электрума 100. Ну, давайте электрума 20 докинем. Он там лишним не будет. Все, улучшение автолата. Нажимаем стрелочку, не забываем. Так, улучшили. Смотрите, что мне теперь от него надо. Мне от него нужно. Вот видите, появился газовый баллон электронный. Вот он мне нужен в количестве 2 штук. То есть кремний. И вот видите, то, что я говорю, что нужен здесь кремний. Вот сразу ставим. Как нравится. Так, делаем 2 штуки. Электронный баллон, он по сравнению с обычным баллоном, опять же, вот обычный кислородный баллон, он выдерживает там до 8 килопаскаль давления. Хотя нет, да, 5400 килопаскаль. Он выдерживает до 8. Электронный баллон выдерживает до 20. Что я сейчас сделаю сразу? Я их поставлю. Включаем эту штуку. Пишем кр, то есть краска. Ищем баллон белого цвета и делаем. Краски у нас в данный момент никакой нету. Потом мы сделаем полный комплект, вовремя выключить. Берем в руки, просто вот левой кнопкой мыши красим. Ставим шкаф. Так, баллоны тоже пока в шкаф поставим, чтобы они тут не стояли. Вот. Что мы делаем дальше? Берем железо. Идем. Устанавливаем. Реактивный ранец включен. Реактивный ранец включен. Вот так вот. То есть помните, да, вот 2 стрелочки слева это выход, и 1 стрелочка справа это вход. Ставим лицом к себе. Примерно вот так. Мне будет, наверное, мешать. Давайте отступим. Мешало ничего. Вентиляция, я имел в виду, вот те трубы сзади будут мешать. Так, включаем, варим, собираем. Ну, я говорю, варим, мы вообще сваркой занимаемся, не знаю. Мне проще сказать, варим. Так, в чем идея? Смотрите, здесь выходят газы, мы сюда будем оксид заполнять оксидом. То есть нам эти газы нужно будет выводить. Вода нам здесь не нужна. Выход воды вот ниже. То есть мы проводим трубу. Пока так. Что нам еще здесь надо? Нам еще здесь надо. Давайте покрытие сделаем. Побегать там. Прыгать постоянно. Так, железа нету. Железа нету. Сейчас будет. 8. Так, покрытие. Напольный настил. Включаем. Пока достаточно. Чтоб не прыгать туда-сюда. Поэтому сразу вот так вот сделаю проход. И к печке, правда, здесь тоже надо поставить, но ничего. Смотрите. Так, нам нужен воздушный фильтр. Это все сделалось.
Сразу улучшаем автолад, чтобы у нас все было уже улучшено. То есть прокачали все станки. Все второго уровня. Ну, второго и как бы последнего. Больше уровней не будет. Что я хотел вообще сделать? Железо мы уже собираем. Фильтр воздушный. Пишем здесь атмосфера. Атм, 3 первые буквы. Вот у нас сразу выскочил фильтр. Набираем фильтр. Потом нам нужно, нажимаем на буковку F, выходит фильтра. И ставим фильтр кислород. Берем самый простой. Самый дешевый, так сказать. Прослужит долго, их тем более 2. Проблем не будет. Так, и 2 фильтра. Раз. Ага, и железо закончил. Сунем железо. Видите, 100, стак 100, там надолго хватает, так что даже не парюсь. Все, это мы сделали. Идем сюда. Меняем на фильтр. Нажимаем правой кнопкой мыши. Сначала выходит кондиционер. То есть колесиком, видите, 2 отверстия посередине, это для фильтров. Ну и написано воздушный фильтр. То есть мы его должны поставить так, чтобы он у нас приконнектился к этим трубам. Да. Примерно вот так вот. И можем поставить. Ну и сразу его коннектим. И собираем его. Собирается он с помощью... Так, пока выкинем. Отвертки и проводов. Все, он собран. Готов, так сказать. Ну и сразу вставляем в него фильтра. Смотрите, вот сзади вход у фильтра. Впереди выход. Сбоку выход неотфильтрованного газа. Здесь, то есть здесь будет выходить чистый кислород, он будет его фильтровать. Вот выход отфильтрован. А здесь будет выходить тот газ, который будет, ну, естественно, это будет азот. Потому что мы будем сюда кидать только оксиды. То есть ставим здесь, наверное, плохо поставил, потому что здесь провод будет. Давайте чуть с огнем поставим в сторонку. Вот так. Хотя тоже как бы здесь места особо нету. За счет того, что мы подвинули. Ладно, сейчас подумаем. Здесь какой вариант? Здесь вот ставим тройничок, наверное. Да, что-то из этой печки. Давайте сделаем по-другому. Сейчас все переставляем. Ну ладно, уже что делать. Маем эту вытяжку. Маем эти трубы. Разбираем. И все. Нет, тачки. Болгарка. Вы можете делать на 3, и таких проблем не будет. Я, видите, хочу сделать покомпактнее. Поэтому у меня места не хватило, и все. То есть, смотрим, где перед. Так. Вот. Так я и хотел. И теперь отсюда сделать чуть по-другому. Брать просто тройник. И теперь отсюда выводим газы вниз. Ага, уже здесь перехлестнулись, видите? Короче, здесь беда бедовая, надо печку отсюда убирать.
Зачем? Мы можем газы и не вниз, а просто в бок отвести. Здесь поставить опять же то, что и надо. Так, отвели в бок. Подвели к фильтру. Пошли проверили. Соединилось, соединилось. То есть газы у нас идут сразу в фильтр. Из фильтра выходят газы. Ставим прямую. Здесь ставим тройник. Да, скорее всего такой будет тройник. Поднимаем наверх. Устанавливаем один регулятор давления. После него ставим обязательно трубу. Давайте поднимем повыше и развернем. И вот сюда уже ставим вот эту штуку. Колесиком мыши она превращается в только для газового баллона. И буковкой С крутим, смотрим, где у него вот это вот квадратное отверстие, чтобы она смотрела на вас. Загорелось желтым, приконнектилось. Все. Идем сзади, проверяем. Да, вот идет и коннектор. Для чего это все делается? Здесь будет собираться кислород, который будет фильтровать фильтр. Берем большой газовый баллон, устанавливаем, берем маркировщик, наводим на колесико, включаем, видите, 50. Мы пишем 19 тысяч. То есть баллон выдерживает 20, но я, чтобы не рисковать, ставлю 19. Все. То есть баллон будет заполняться на 19 тысяч давления. 19 тысяч. Он выдерживает 20. Дальше. Вытяжку. Пока временно ставим сюда. Дальше. Трубы закончились. Дальше закончились трубы. Труба. Делаем. А можем на все сделать. А, нет, 95 железа. Нет, на все не надо. Делаем нечетное, чтобы вот это вот оставалось 0, 0, ну, после запятой. Сколько тут? 7, 8, 9, 10, 11 хватит. Так. Сейчас все покажу вам. Что мне там еще надо? Провели, все провели. Что я хотел вам показать еще? Ставим второй датчик давления. Обязательно смотрите на стрелочку, чтобы он смотрел вот в эту сторону. Здесь ставим поворот и тройник. Тройник направляем вверх. Мы сразу можем поставить одну трубу. Можем себе позволить. Объясню, для чего в будущем это нам пригодится, этот выход с этого баллона. То есть вы закачиваете сюда, в этот баллон. Мы его поменяем на второй уровень. Пока этот будет. То есть пока у нас стоит этот маленький, ставим на него маркировщиком давление 8000. 8500. Он у нас практически полный. Но пока мы им пользоваться не будем. Теперь соединяем все в электрику, все. То есть вот выводим вот так. Вот так. И с этой стороны. С той стороны. Значит, эту выводим. Соединяем. Теперь нам можем вывести он нам показывал мониторчик. Давайте проверим, что да, соединили. Теперь сзади у нас вот выход в эту сторону. Здесь фильтр стоит, здесь тоже надо будет. Давайте доведем, чтобы вы видели, как это все происходит.
Так, нам нужно завести назад. То есть вот проходим. Тут разворотик. Соединяем. Прошли трубу. Теперь там нужно поставить... идет первый... это данные. Мы их пропускаем. А второй уже идет... Светится красным. Значит, не пропускаем. Красное, зеленые данные. Да, зеленые. Вот они, данные с этой стороны. Мы их пропускаем. Нам здесь сбор данных не нужен. Выходим на эту сторону проводом и соединяем измельчитель льда. То есть мы прошли, все соединили, теперь соединяем этот датчик, ну, регулятор давления. Все. В принципе, все работает. Низкий заряд. Низкий заряд. Заряд не дает мне спокойно объяснить. Так, давайте поменяем батареечку. В принципе, все. Можно еще лампу поставить. Давайте сразу поставим, чтобы как бы вы видели весь собранный процесс. Светильник. Одна штука. Ставим один длинный. Реактивный ранец Взлетаем. включен. Берем вот отсюда питание. А можем и отсюда взять, можем отсюда взять. Здесь будет покороче, наверное, идти проводом. Реактивный ранец включен. Хотя, может быть, и не покороче. Так, опускаем. Загибаем, загибаем. Реактивный ранец включен. Все, включили. Пойдемте произведем демонстрацию. То есть, смотрите, у вас в костюме стоит обычный баллон, который держит до 8 давления килопаскаль. Или как они? Ну, КПС пишут, килопаскали. Заполнен, трали-вали. Он быстро кончается. Этот держит до 20. Но я выставил 19. Теперь смотрите, в чем прикол. То есть, естественно, если вы поставите в костюм вот этот баллон электронный, в котором 19 тысяч, то это намного больше, в 2-3 раза, чем этот баллон, который сейчас стоит. Что мы делаем? Во-первых, переключаем 2 раза, повторяем измельчение. Извиняюсь, я забыл еще кое-что важное поставить. Сейчас я сразу исправлю это. То есть, что нам нужно исправить? Вот такой огрызок выводим. Бежим к сгибателю труб. Пишем манометр. Вот он. Манометр. Есть жидкостные, есть газовые. Ну, так как мы делаем газы, значит, нам нужен газовый. Кидаем. Делаем манометр. Одну штуку. Это для чего манометр? Чтобы вы видели, какое у вас давление, когда включить, когда выключить. То есть, как бы автоматизацией вот этого процесса изготовления кислорода помпорум особо, ну, я не знаю. Как бы можно заморочиться, конечно, но я думаю, вот наполнить один баллон можно и ручками. В общем, смотрите, буквой С разворачивать и ставить. Вот, давление 0. В чем прикол? Так, здесь выставим. Так, выставляем здесь. Я думаю, здесь 1500 будет за глаза. Включаем. Кнопка не загорелась за зеленым, потому что ничего не включено. А теперь загорелась. Достаем наш оксид и закидываем. Теперь смотрите.
здесь, естественно, вот показывает 10 мегапаскаль, то есть давление уже в нем. Труба выдерживает до 20, так что старайтесь. Включаем фильтр. И сейчас пойдет азот, вот он пошел, видите? И падает давление 9, а здесь поднимается стрелочка. То есть в системе есть уже кислород, чистый кислород. Чтобы включить наполнение этого баллона, 8. Давайте пока потушу. Покажу вам еще один прикол. Сразу, чтобы уже к этому не возвращаться. Делаем одну консоль. Пишем кон. Делаем консоль. Делаем параметры. Пишем параметры. Вот параметры атмосферы. Делаем. Нам нужно одно стекло, которого у нас нету. Пишем стекло. Кремний. Давайте сделаем 10 штук. Ну, нам нужно одно. Так. Идем сюда. Пум-пум-пум-пум. Смотрите. Консоль не взял. Где моя консоль? А вот моя консоль. Параметры пока сюда. Ставим. Я буду здесь. Вставляем туда параметры атмосферы. Запечатываем стеклом. Давайте свернем. Проведем электричество. Просто вниз и так. То есть включаем. Показывает, видите. Берем отверточку. Это называется стойка газового баллона. Подходите сюда, втыкаете отвертку. Стойка газового баллона. Вот. Прессуре давление. Можете взять маркировщик. Консоль просто. Ну, нету смысла. Так что я поэтому ничего не делаю. Меня так устраивает. Можно переименовать как хотите, в общем. Вот. То есть снова включаем это. Давление набирается. 20, ну, уже 20 мегапаскаль. То есть в момент, когда вы включаете, у вас начинает показывать давление здесь. У вас здесь выставлено 19 тысяч, то есть больше 19 он в баллон не закачает. В будущем этот баллон поменяется, здесь будет 20 тысяч. То есть вот для этого нужен второй регулятор давления. Загорелось красным. Сейчас давайте я продемонстрирую, как мы поменяем баллон. Сразу возьмем второй пустой. Здесь можно поставить... Давайте, почему можно? Давайте сразу поставим, как говорится. Так, шкафчик. 1. Его убираем. Пускай лежит у нас. Вот, взяли шкафчик. То есть нажали правой кнопкой мыши. Видите, это большой. Он из двух частей. Колесиком на себя. Ищем вариант навесной. Его можно также развернуть, стоя. Найти место, куда он поместится. А он никуда не поместится, потому что я тут все. А он помещается каким-то странным образом. А вот. Тоже он выходит за пределы. Сильно. Нас этот вариант не устраивает. Разбираем. Ключом. Ломом. Так, хорошо. Давайте тогда искать другие варианты. Этот не подошел, этот большой. Этот навес. В общем, я тут все так расположил. Здесь ничего. Это что тут? Хранитель для противогаза, для огнетушителя. Классная тема, кстати.
Это тоже нигде. Вот здесь нет. Видите, все занято. Ладно, не столь важно. Вот, видите, 19 тысяч. Все, он заполненный. Шкафчик пригодится в другом месте. Просто меняете их местами, ставите новый. И он пошел заполняться. Включаем на троечку. Меняем баллоны. Все. Теперь мы еще и кислородом затарены конкретно. Ставим баллон сюда, нам больше не пригодится. Вот, в принципе, это... Мы вышли в кислород свой. То есть вы смотрите давление, надо, смотрите сюда, нету. Можете выключить. Раз здесь нету, значит и в этой трубе уже ничего нету, значит и фильтр можно выключить. То есть давление осталось вот в этой крестовине. У нас тут что? Ну вот, смотрите, включаем этот, и он начинает пополнять потихонечку и этот баллон. В нем 6,6 мегапаскалей. У нас настройка стоит на 8500. То есть пока давление падает, видите. Можем что сделать? Можем взять, кинуть еще один оксид и включить фильтр. И тогда давление снова пойдет вверх. Потому что газы, видите, азот выходит. То есть все, с кислородом вопрос решен. Ну, давайте этот наполним до 8,5, потом я его сниму. И уже, чтобы не сливать это топливо, которое здесь осталось, делаю новый электронный баллон. То есть у нас прокачанный станок гидравлический. Мы можем себе это позволить. Вот и все. Делаем 2 покрытия. Заворачиваем все в покрытие. Ну, чтобы не ходить по... Делаем больше, потому что я хочу вокруг базы, чтобы у меня шла дорожка, чтобы я нигде не прыгал. Как бы вот так вот. Сейчас зеленый, этот красный значок в в правом верхнем углу. Видите, что иногда запинаюсь, потому что мысли бегут одни, и слова не успевают за ними. Да, вообще говорить помедленнее, как будто я куда-то спешу. Так, все, 10 хватит. Включаем. Что я имел в виду? Вот, смотрите. Раз. То есть... Красота. Раз. Два. Раз. Два. Сразу закроем ящики эти. Здесь пока закрывать не буду. Здесь поставлю ветрогенератор. Вот тут можно будет еще закрыть. Ну, в будущем эта печка разберется, мне кажется, и она не нужна. То по давлению. Все. Здесь 8,5 можно включать. Остальное идет в этот баллон 15-20. Ну, видите, он показывает давление в баллоне. То есть, как бы раньше, ну, не раньше, если не хотите ставить, можете вручную так направлять и смотреть. Вот пишут, сколько там. Я поставил, чтобы визуально было видно. Прикольно. Есть автоматизация фильтра. То есть он показывает, не знаю, может быть сделаю, потом покажу. Ну, наверное, сделаю, раз мы уже об автоматизации. То есть, но он должен быть постоянно включен. Мне вот это здесь не нравится. То есть она будет, если автоматизация, то уже потом, когда будем собирать газы. Потому что они должны быть постоянно включены. То есть принцип какой? Фильтр видит, что у него во входную трубу попал газ, который, ну, любой газ, и он начинает фильтровать тот газ, на который он запрограммирован. То есть фильтра будут разные. И он начинает работать. Если газа нет, то он не включается. Посмотрим. Вот, 19 тысяч. Можем смело все выключать. И что, у нас опять ничего нету. Тут все выключаем. Монитор горит. Поэтому лампочка горит. Ну, давайте выключим и монитор, и лампочка потом. Ну, чтоб не кушал электроэнергию зря. Все, с кислородом мы разобрались. То есть вода, кислород, питание.
Вопрос с питанием пока не стоит остро, потому что у нас есть запасы. Что я забыл сделать в прошлой серии. Я хотел заварить эти каркасы тоже. Вот так. Ну, чтобы здесь уже как бы было все нормально. Дальше. Давайте сделаем стены. Обошьем стены, пластик, стекло. Стекло мне не нужно. Стекло мне уже... вот там не стоит. Вот он. И надо пойти там подышать. Еще один момент. При посадке у нас в каком-то из ящиков вот яйца были. Но они уже, наверное... А нет, они еще живые. То есть мы успеваем. Давайте их заберем сразу. Микроволновку тоже заберем. Это что у нас? Стол. Ну, стол тоже заберем. Так, значит, мы делаем стул. Объясню зачем. Этот плавил. Не забыл выключить. Давайте берем одну лампу. Ну, светильник один. Чтобы нам было светло. Там сидеть. Так, светильник есть. Теперь... зря выключил. Да у меня и рук не хватает. Ладно. Постоим. Думал сделать стул. Как он там называется, холодильник. Вот, большая морозилка. Есть маленькая морозилка, но к ней надо подключать там воду. Я делаю большую. Сделаю их. Нет, две не получится. Стали не хватает. Объясню, почему хочу сделать две. Два холодильника. В одном будут продукты, во втором будут там мука. Потому что все продукты, они, если вне холодильника, они портятся. Ну, как в обычной жизни, да. Держите продукты в холодильнике, значит, все у вас хорошо. В принципе, стол есть, микроволновка есть, яйца есть, в холодильнике взял провода. Проводов может не хватить, как обычно. Кабель. 1,5 меди. Мало. Вот. В принципе, сразу делаем лестницу. Потому что я хочу, чтобы у меня был переход со 2-го этажа на 3-й. Но мы на будущее ее поставим. Она там стоит. То есть определимся с местом. Давайте сделаем так. Сколько тут? 24. Ну ладно, успею сбегать. Наверх и кидаем это все вот здесь. То есть холодильники. Освобождаем чуть-чуть места. Вот. Мы там не скучали. Ну а что, будем сидеть там, что-то делать. В принципе. Идемте. Покажу. Кстати, зарядная можем тоже взять сразу. И для зарядного нужна одна батарейка. Тоже ее берем. Давайте сразу перекусим. И пойдем. Здесь по поводу труб. То, что закрывается стенами, вот пластиковыми, стальными,
Можно оставлять такую трубу. Здесь у меня будет обшивка, вот такая вот, такая обшивка, покрытие композитное. Оно пропускает через себя атмосферу, кислород, короче, ну, в общем, атмосферу. Здесь надо будет не забыть поменять эти трубы на изолированные. Объясню зачем. Чтобы вода не теряла температуру. То есть она будет, конечно, подогреваться там. За счет того, что трубы будут тоже там и в тепле. Ну ладно, сейчас все покажу постепенно. Буду объяснять. Так, нажимаем. Welcome. Вот, уже и пить захотел. Я забыл попить. Но у нас на этот случай нажимаем на F5. Всегда есть с собой бутылочка водички. Взяли, попили. И один батончик резервный. И кредитная карта. Кредитная карта нам пригодится попозже. Низкий заряд. Низкий заряд. Все на кучу. Но она когда говорит низкий заряд, то есть еще 50% есть. Так, ускорим процесс. Нажмем на кнопочку. Заходим. Где мы поставим зарядник? Смотрите, зарядник мы поставим где-нибудь на стене, чтобы он нам не мешал. Как я делаю? Я ставлю здесь две консоли, которые показывают параметры помещения. То есть, ну и где-то тут зарядник надо ставить. Ну, давайте его здесь и поставим. Потому что здесь он не встанет. Где-то здесь бегать я не хочу. Я хочу, чтобы он у меня был при входе. То есть зашли. У вас стоит зарядник. Промахнулся. Поднимаем наверх. Тут у нас труба идет. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, хорошо. Тогда что мы делаем? Тогда мы ставим здесь тройник. И тройник не ставим. Пурум-пу-пу. Значит, придется трубу переставить в другое место. Придется трубу переставить в другое место. Там у нас все зашито. Так, давайте сделаем вот так. Поменяем батарейку. Пускай здесь стоит не заряженная. Потом будем разбираться с этой историей снаружи. Что я хотел? Я хотел поставить светильник для начала. Ну, давайте тоже со светильником. Давайте сначала определимся, где у нас будет лестница. То есть лестница, чудесница. Она занимает два блока. Видите, если ее поставить здесь, в принципе, то есть ставим. С той стороны нам перила не нужны. С этой пускай будут. То есть мы поднялись. Нет, она не помещается. Нужно ее ставить вот здесь. Да. Все, это будет подъем на второй этаж. Тын-тын-тын-тын, поднялись. Теперь, что по поводу холодильников? Холодильник. 2 штуки. Один. Сразу выведем провода. То есть у холодильника питание вот с этой стороны. У него тоже есть питание и данные. Ну, нам на холодильник данные не нужны. Так,
Данные питания. И тут выпускаем вот так. Ставим второй холодильник. Сразу вводим. Почему иду по стыкам? В дальнейшем здесь можно будет поставить что-нибудь. Столы там, я не знаю. Потому что если идти где-то вот здесь, вот допустим, проложить, то ты уже возле окна ничего не поставишь. А так я себе, как говорится. Вот, что включить холодильник, вот, кнопка не срабатывает. Раньше она срабатывала сразу. Сейчас сделали, чтобы его включить. Открываете и включаете. И вот эти яички. Вот видите, у них урон. То есть ставим их сразу в холодильник и закрываем. Они там в холодочке стоят. Забыл снять шлем. Ага. Шлем сниму, останемся без света. Давайте поставим лампу большую. Где-то вот здесь. Пустим от нее провод. Вот так. Ну, здесь можно и прямо по стеночке и пойти. Все, лампа работает. Выключаем фонарик. Снимаем шлем, снимаем костюмчик. Сейчас подлечимся. Вот, смотрите, шкафчик, набор. Столы. И микроволновка. Микроволновка. Столы. Стола, в принципе, можно поставить 3. Но мне 2 хватает. Смотрите, объясню. Вот один и вот второй. Можем так вот поближе. Колесиком мыши тоже меняете форму стола. То есть вам нужен стол, видите, с выходом, короче, электрифицированный, чтобы был у него выход энергии. Потому что стол включается, и все, что на нем стоит, оборудование, оно тоже потребляет электричество. Мне нравится вот такой вариант, как бы с шуфлядами. Они не активны, но выглядят круто. То есть поставили стол, на буковку Т поставили микроволновочку, взяли ключик, установили микроволновочку, все, она подключилась. Она подключилась, вот видите, к столу, к розетке. Берете проводок и подключаете все. Моргнуло, значит подключилось, значит работает. Проверяем, работает. Проверяем, закрываем. Работает. Все, выключаем. Как бы микроволновка тоже не нужна, потому что я сразу ставлю большую микроволновку и упаковщик консервов. Как бы, ну, на всякий случай, как говорится, она пускай стоит. Что я еще принес с собой? Шкафчик один. Ну, шкафчик. Шкафчик пока валяется, пускай тут. Но больше вроде ничего не принес. Да? Или что-то принес. Соединить. Нет, больше ничего нет. Видите, здоровечко поправилось. С трубой решим вопрос. Перенесем ее отсюда вот сюда. Здесь и поставим поилку, наверное. Ну, в смысле, питьевой фонтанчик. На первом этаже у нас есть, как он там называется, водомат. Там надо вставлять бутылки. А там есть такая штука, как питьевой фонтан. Просто подводите трубу с водой. Подходите, он тоже потребляет энергию, но там не очень. И просто на кнопочку нажали и попили. То есть там прям фонтанчик такой льется.
Вот так вот. Сейчас спустимся вниз. А, все, значок пропал. Можем одеваться, обуваться. Выключать свет тут, включать свет Свет тут. включен. И менять трубу, чтобы здесь потом разобраться с проводами. Welcome. Enjoy your Ну и stay. сейчас сразу сделаем две консольки, я вам покажу. Чтобы они показывали температуры в помещении и давление. Так, чисто для информации. Ну, для себя как бы. Зашли, посмотрели, все нормально, все нормально. Значит, все работает. Давайте сразу и сделаем их. То есть пишем консоль. Две штуки. И параметры атмосферы. Пишем пар. Вот они вылазят. Тоже две штуки. Также нам нужен датчик. Датчик. Тоже его делаем. Это все собираем. К сожалению, параметры не стыкуются. Видите, как обычно многое что стыкуется, а параметры не стыкуются. Так, датчик мы ставим сюда. Теперь нам нужно два стекла. Раз, два. Что нам еще нужно? Будем разобраться. Вот что нам нужно. Что мы не можем ничего подключить. Давайте сразу переделаем на 2. Вот видите, есть жидкостная труба, а есть вот изолированная жидкость. Она требует кремния. Ну, делаю. Давайте сделаем 10 штук. Да там и 6, мне кажется, хватит. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да, даже больше. 10 хватит. Восемь, 9. Там стрелочку 10. Вот что я вам говорил, смотрите. Дайте вниз. Питьевой фонтан. Делаем одну штуку. И мы потом заберем его с собой. Так, он нам пока не нужен. Как не нужен? Он нужен. Просим сразу. Шлюз. Он там. Так, идемте поменяем трубу сразу. Потому что потом все забудется. Как-то оно так происходит. Так, надо было еще что-то скинуть. Кину параметры атмосферы, 2 штуки. И делится 2 слота. Можно все скинуть. Так вот. Ури пока не будет, так что успеваем. Ставим сюда. Разбирать. Так, там у нас шел тройник. А, нет, просто все. То есть, видите, изолированная труба. Тут у нас все зашито, то есть там температура держится. Можем там даже подогреть. Но пока этого делать не надо. У меня есть 2 трубы, то есть давайте поменяем на эту. То есть поворот и труба. Чтобы достать эту трубу, не разбирая стену, покажу вам, как это можно сделать. То есть берете, просто делаете уголок. Видите, он приконнектился, загорелся желтым. Ставите выход на улицу и забираете трубу. И также и с
А, вот. Подожди. Ага. Сейчас, секунду. 12. Сейчас проверим. Берем вода. Вот они поднялись. В принципе, там подсоединились. Труба не мешает. Хотя проверить можно еще вот так вот. Ага. Есть труба. Еще один вариант. Снимаем стекло. Снимаем пластик. Да, вот видите, одна труба все-таки там осталась. И убираем трубу. Теперь нам, в принципе, ничего не помешает провести туда провод. Все, теперь ставим обратно пластик и обратно стекло. Все. Также можно Реактивный ранец включен. эту трубу положить и установить сюда. То есть мы ее протянем аж вон туда. Хотя вот здесь мы ее поднимем. Скорее всего, сделаем вот так вот. То есть будем знать, что у нас здесь идет труба на второй этаж. Ставим пока, пускай торчит. Реактивный Нам ранец нужно сделать включен. еще... Трубы нам пригодятся в большом количестве, так что ничего страшного, что остались. Мы их просто сейчас сложим. Сделаем еще штук 6. Вот так. А, это был питьевой фонтанчик. Труба. Где она? Вот он. Делаем еще 6 труб. То есть, как бы постепенно надо выйти в самообеспечение. Только вышли в самообеспечение. То есть, у вас растут продукты, у вас есть кислородная станция, грубо говоря. У вас есть вода. Это вот и где переждать бурю, Реактивный и, ранец включен. как говорится, принять душ. Это вот все. Взлетаем тогда. Опять же убираем вот эту трубу. Меняем на такую. И поднимаем наверх. Всё, трубы закончились. То есть уже спокойный. Труба не замерзнет. 10 труб. Еще есть. Дальше. Дальше больше. Так. Кислородом, смотрите, у нас все хорошо. 18 тысяч в баллоне с батарейкой. Давайте поменяем. Кстати, взлететь. Реактивный ранец Видите, включен. горит зеленым, значит батарейка-то заряжается, которую мы там поставили. Значит, мы когда поднимемся, уже батарейка будет заряжена. Но она там будет постоянно стоять. То есть надо... Батарейка начала садиться, чтобы не бежать на первый этаж. На втором этаже ее. Так, трубы. Питьевой фонтанчик. Давайте все-таки, наверное, доведем трубы до... Опять же, чтобы не бегать. 4 штуки. Так. А стали нету. А идемте плавить. То есть закрыли. Тут
Можем разогнать, в принципе, давление. Раз. Два. Три. Три железа, да, помним, и один уголь. 3 к 1. 4. Температура низковата. Сейчас будем ее разгонять. То есть помните, да, для этой печи можно взять раз, два, три, четыре, 5 на 2. 1 к 3 вообще идет. Вот температура пошла подниматься. Можем даже убрать уже эту вентиляцию отсюда, поставить ее сюда, чтобы горячим воздухом здесь ничего не попортило нам. Ну вот открываем, сбрасываем давление лишнее. Выплывем, это выплывем, это выплывем, да и это выплывем. 520, там сереньким, вот видите, температуру, где написано 794, это в кельвинах, а нам нужно в Цельсиях. Плавление стали 630 градусов. То есть не хватает чуть-чуть, давайте еще добавим 2 к 1. Нажимаем. В будущем улучшенная печь будет стоять, она будет автоматизирована. То есть выбрали ресурс, который вам нужен, закинули слитки, в смысле руду, и получили слитки. Поэтому первое время приходится играться. Видите, то хватает, то не хватает. Ну, объясню, почему так происходит. Потому что если бы я изначально выпустил все давление, вот загорелось. Так, получили, сразу кидаем кремний. Если бы изначально выпустил после прошлой плавки все давление, то разожглось бы намного быстрее. А так оно догоняет температуру 32 мегапаскаля. Сейчас будет подниматься. Так, железо, золото нам уже не надо. Видите, железо, золото сейчас начнет поднимать. Оно выделяет газ, да, вот видите, 31,8, 31,9. То есть оно поднимает давление. Ну, мы кран открыли, так что ничего страшного. Давление падает. Ну и осталось выплавить 2 меди. Это можем тоже уже закрывать. Раз медь. Ну и пускай выпускают тогда давление открытое. Потому что уже и меди, как видите, нету, и с железом уже проблемы, и с кремнием, и с золотом, и со сталью. Да, еще хотел поставить отдельно стакер, но пока его некуда ставить. Он будет стоять вот здесь. Пока здесь стоит баллон, пока я стакер отдельно не ставлю. Буду пользоваться пока этим. Делим по 100. Давайте делим по 50. Как раз будет 4 штуки. Кто у нас там просит сталь? Ага. Ну и раскидаем сейчас. Сталь нужна везде, так что пускай будет. Все это выключаем. Что я там хотел? 4,
5, 6, 7, 8 хватит. Все, выплевывай. Вот давай. Берем ключик. Опять же, принцип такой же, как и с проводами. Есть в руках разводной ключ. Упс. А вот и упс, да? Ну, раз упс. Так, короче, смотрите. Давайте так сделаем, чтобы уже, как говорится, это никому не мешалась эта труба. Вот так вот проще будет сделать. То есть пустили ее по низу и никуда не упираетесь ни во что. Чувствуете себя даже это будет, наверное, высоко. А это будет низко. Я прикидываю себе. Давайте поставим. Опять же тут. Так, так. Вот. Чтобы вывести. Опять же мы выведем. А тут целая эпопея с этим. Ладно, я потом там поменяю провода местами. Я же так и сказал, что так оно и будет. То есть выводим тройник в ту сторону. Вот он виднеется. Эти трубы можем бросить. Они нам уже не пригодятся. Нам нужны будут вот эти трубы. Так, что я хочу еще показать. Нам нужно никель в количестве 25 штук. То есть кидаем. А там уже, наверное, все. Давление вышло. Давайте закроем. Пускай выплывет нам никель. Мы можем еще выплавить. Так, здесь газы у нас остались. Здесь только уголь. Больше ничего. Зачем нам никель? Сейчас покажу. Кидаем его в принтер электроники. Заходим. Пишем гид. Ну, гидравлик. Гидропоник. И вот смотрите, гидропонная станция. И станция Ларри гидропонная. Но честно скажу, я с ней не заморачивался. Я больше привык пользоваться Харви. С Ларри есть заморочки, но принцип тот же самый, как у Харви. Единственное, что Харви это аппарат, который висит над, в общем, на потолке, и в него ложишь с одной стороны семена, с другой стороны выходит продукция. Ну, он выращивает ее, собирает сам. А Ларри, он по кругу ездит вокруг этих лунок посадочных, как они там, гидропонный лоток. И собирает это все сам. То есть подъезжает, забирает, потом скидывает. Там заморочек больше чуть-чуть, поэтому, ну, может быть, в будущем заморочусь. Пока что делаю 2 гидропонные станции. Так, выбираю. Нужна медь. Зачем я их делаю? Во-первых, она выглядит прикольно. На 2 хватит? Нет, не хватит золота. Хватит. Во-первых, выглядит прикольно. Во-вторых, там быстрее растет продукция, чем в Харви. Ну, цикл может быть тот же самый, но сборка. То есть и сразу оно... В общем, все визуально. Собрал, посадил, собрал, посадил. Мне нравится. А, и имеет свое освещение. То есть не надо ставить отдельно лампы. Ну и быстрее все это происходит, чем у Харви. Что делаем 2. А тут давайте сделаем... Смотрите, сейчас покажу еще. Я перекидываюсь опять же туда-сюда. Есть трубы. Здесь вот транспортная труба. А есть электронные транспортные трубы.
То есть нам таких нужно 3 штуки. Железо есть, 6 электрома, 6 константана. Электром 80. 70. Сейчас пойдем плавить константан. Потому что константана у нас... Так, константан. Медь, никель. Медь, никель. Да. Пришел тот момент, когда надо. Вот видите, он одну сделал. Вторая делается. Ставим стрелочку. Чтобы больше он нам не делал. Ночью бежать. Давайте я дождусь уже. Утра. А, так это утро. Всё. Тогда. Смотрите, там был. Там не был. Так, маячок не включил. Давайте по нашей схеме. Я побегу, соберу. Ничего комментировать не буду, поэтому я даже это, наверное, вырежу. Ну, зачем вам это все смотреть? Так что увидимся, когда соберу все.